Так, ну что, пробный заезд. Не, ну это, конечно, капец. Ощущения, я тебе хочу сказать, ну нереально. В салоне просто пиздец. Эй! Давно он такой катался вообще сам? Было дело, катался. Просто когда слои машины выкатываешь весной, не знаю, как это было. Ой, блин. Так, хорошо. Ну чё? Боже мой. Я не знаю, Ну, что сами то. так это тоже контролируем. Сейчас попробую, да. Потому что все помененное, все новое, может где-то что-то, нюансы. Сейчас по-тихому. Ощущения, конечно, непередаваемые, честно говоря. Это, блин, не это самое, не Жигули. Ладно, чё, делаем пуск. Кнопочки вот новые, хорошо горят, красиво. Так, пуск я делаю на пулдаун. Воу! Кобылка-то с характером. Хера себе звучок. Ладно, сейчас я выйду, тогда это самое. Это как замуж сходить первый раз. Капец вообще, я не знаю. Ой, господи.